Цветаевский костер. Почему? Где его зажигают? Откуда началась традиция зажигать костры вообще? Россия. Неужели никто не владеет информацией? В Тарусе. В Тарусе. Да. Замечательно. А почему именно в Тарусе? Как получилось так, что первый костер был зажжен именно там? С чем связано? Можете рассказать историю? Да, могу. Пожалуйста. Те, кто собрался отметить день рождения Цветаевой, не пустили никакое культурное учреждение. И вот они собрались на берегу Оки и там нашли костер. Там зажгли костер. И читали стихи. И эта традиция стала ежегодной, постепенно распространилась по всему миру. Сейчас цветаевские костры горят на каждом континенте. Более чем в 25 точках по всему миру. Каждый раз в начале октября месяца, в день рождения или перед днем рождения поэта, зажигаются негаснущие костры поэзии. Вам сертификат на посещение Дома памяти на 2 персоны. Так, и следующий вопрос. Во всем мире в большинстве случаев цветаевские костры зажигаются в воскресенье. В нашем городе, в Елабуге, костер горит в субботу. Почему? Она в субботу родилась. Она родилась в субботу, но во всем мире зажигают в воскресенье. В Елабуге костер горит в субботу, потому что в воскресенье... Да, суббота поминальная. Какое событие произошло в воскресенье 31 августа 1941 года? Марина Цветаева добровольно уходит из жизни. Именно здесь, в Елабуге. Произошло это в воскресенье. Да, воскресенье. Поэтому день рождения поэта мы отмечаем в субботу. Тот день, когда Марина Ивановна родилась, спорили сотни колоколов. День был субботний, Иоанн Богослов. Замечательно. Ну, Иоанн Богослов. Хочется сказать о том, что вокруг костра ежегодно собираются люди из самых разных городов. И, конечно, не только Республики Татарстан, а приезжают из самых разных городов России. Сегодня на нашем костре тоже присутствуют гости. Это поэты и писатели из Москвы, члены Союза писателей России. Наш город поистине стал центром притяжения для творческих людей. В июне этого года к нам в город приехала удивительная женщина Александра Крючкова, поэт, прозаик, член Союза писателей. Александру привели в наш город нити судьбы. И теперь на костре присутствуют 10 гостей, поэтов и писателей из Москвы, которые, несомненно, почитают свои произведения, а также посвящение Марины Цветаевой, если такие есть. Итак, торжественное право зажечь 11-й цветаевский костер и прочесть стихотворение, а также слово предоставляется Александре Крючковой. Пожалуйста. Одиннадцатый елабужский цветаевский костер можно считать зажженным. Пусть пламя поэзии никогда не гаснет. Здравствуйте, дорогие друзья! Я очень нервничаю. Это такая великая честь для меня сегодня. Я об этом узнала вчера. Зажечь 11-й костер. С Мариной Цветаевой меня связывает очень многое в жизни. Я пишу стихи с 11 лет. У нее умерла мама рано. Мне было 12 лет, когда у меня умерла мама. И, соответственно, очень многое в творчестве перекликается. Так получилось, что ровно полгода назад, 5 апреля, в свой день рождения, я приехала в Елабугу. И провела этот день здесь одна вместе с Екатериной, которая возила меня по всем цветаевским местам здесь. Я написала стихотворение тогда.
которое посвящено Марине Цветаевой. В свое время, еще несколько лет назад, я победила в конкурсе в Москве имени Цветаевой со стихотворением «Во мне». 5 апреля я приезжаю сюда. Я прошу Марину помочь мне. 23 мая на финальном турнире конкурса «Король поэтов», который проходил в Центральном доме литераторов в Москве, я читаю то стихотворение, с которым я уже однажды победила в конкурсе Цветаевой. И меня выбирают королевой поэтов 23 мая. Я считаю, что Марина мне в этом очень сильно помогла. И потом так получилось, что летом я попадала в больницу, и у меня были очень сложные операции. Но я знала, что Марина Ивановна мне поможет. Потому что вот в день рождения я была здесь, и я уверена, что это она мне помогла, и сегодня я стою здесь перед вами. Я написала книгу, которая называется «Хранитель». Это повесть. Вообще я пишу стихи и также еще прозу. Эта книга вот вышла 2 недели назад. Здесь как раз рассказывается эта история, как я приехала в Елабугу. Вот это стихотворение, которое я вам сейчас прочитаю, оно тоже здесь есть в этой книге. И я подарю обязательно эту книгу и Дому-музею, и библиотеке Серебряного века. Уже подарила ее Екатерине. А сейчас я просто прочитаю стихотворение, которое я посвятила Марине Цветаевой. Апрель не ласков, путь заснежен, проблем клубок. Твой взгляд пронзителен и нежен, и столь глубок. О чем ты видишь сны, Марина, здесь по ночам? Мягка ли облаков перина твоим плечам? В лесу среди тоски сосновой рябины куст. Пошли любви безбрежной снова тому, кто пуст. Молитву шлю в твою обитель, иду след в след. Ты многих тайный покровитель, хранишь от бед. Я, как и ты, стремилась тоже сбежать вовне. Не знаю как, но ты поможешь однажды мне. И пусть апрель здесь нынче снежный, растает снег. Твой взгляд пронзительный и нежный, мой оберег. Спасибо большое. Я хочу сказать спасибо большое организаторам за то, что они поддерживают память о великом поэте Серебряного века. И дай Бог, чтобы все это продолжалось из века в век. Дорогие друзья, спасибо вам всем. Спасибо большое. Потом будет еще свободный микрофон. С удовольствием все присутствующие смогут почитать, безусловно, свои стихи и посвящение Марине Цветаевой, а также, безусловно, будет звучать Марина Ивановна.